конечно, все, что за эти 3 дня произвело очень сильное впечатление. И на вертолете я никогда не летала. И ансамбль, забайкальский ансамбль песни и пляски пограничных войск я никогда не слышала. ФСБ. И много я здесь видела, и много пришлось увидеть новое, и вот сам Усть-Кар с вертолета. В общем, впечатлений очень много. Я и сам не верю, то ли на счастье, то ли на беду. У меня 7 пятниц на неделе и 13 месяцев в году. Мое небо синее в алмазах что-то мне по жизни принесет. Я крещеным, может быть, помазан. В общем, я счастливый